Всім привіт відео як зарядити літіонний акумулятор. Ну, це мій другий опит, літионий вот акумулятор Hilti на 22 вольта 5 А. зарядка згоріла, дуже дорого стоїть. дали на роботі мені один акумулятор перевірити, який може питания питання підійти до цих літіонних акумуляторів. Ну, тут у нас 20. 25 вольт и не только, что 5 ампер, а там 300 с чем-то. До 400 ватт должен был питание быть. От 0 до 36 вольт. То есть, заряжался и зарядное устройство разные аккумуляторы вольтажов. Ну, он определял, как и вставляешь аккумулятор, так и заряжает. И я сейчас вам показываю, как попробовать самым меньшим, там 37 ватт до 40 ватт блоком питанием на 22 вольта. 24, там я точно не помню. Так я все бы нашел. 21 вольт, 2 ампера. Ну, это мало, 40 ватт. 42 ватта все лишь максимальная потужность этого блока питания. Он будет заряжаться, восстанавливать напряжение, но его недостаточно. Вот он будет блок питания греться. И попробуем, что он у меня получится. Но, ну, я думаю, через сутки тоже на заряда аккумулятора. Это очень долго. Всем пока, до следующего видео. Такой краткий